Привет, ребят, с меня Тамики. Сегодня я снимаю видео, что я беру с собой в самолет, то есть в рюкзаке, то есть в ручную кладь. Ну и кто, наверное, очень внимательно уже заметил, что у меня есть хна, и кто подписан на мой инстаграм, тоже заметили. Кстати, название подписано, как я подписана в инстаграме, вот здесь. Ну и давайте приступать к видео. Погнали! Я беру вот такой вот рюкзак. Такой достаточно маленький, но нет. Там достаточно тяжеленький. Ну, открываю. Большой, конечно. Сразу у меня же попадается пенал, то есть это все мои слюнки, потому что он раскрашивает и занимается раскрашиванием раскрасок. Ну, в общем, здесь фломастеры, а еще мне нужно делать уроки, там тоже, ручки, карандаши и раскрасочки. Дальше у меня здесь, как даже не знаю назвать, повязочка, чтобы спать. И она мне будет нужна для видео, поэтому я их возьму. Дальше косметичка, да, но там не моя косметика в основном. Здесь всякие лаки, средства для снятия лака, и потом всякие помадки. Ну, в общем, разная всякая фигнюшка. Опа. Веер с Экспо. Кто, наверное, уже был и знает, что сейчас проводится Экспо 2016 в Казахстане. И я живу в Казахстане, значит, я могу поехать. Ну, в общем, поехала. И там это было в какой стране? Не знаю. Корея. Слушайте, Корея? Нет, это не Корея. Но, да, поветрится круто. И далее у меня тут учебники, то есть всякие тетрадочки, учебники, также список литературы на лето. В общем, тетрадка, чтобы просто рисовать. Потом, сейчас скажу, сколько у меня тут тетрадок. Блин. 5 тетрадок по русскому языку, потому что быстро кончаются. 2 тетрадки по математике. Еще 2 тетрадки, одна по казахскому, другая заканчивающаяся по русскому. 2 закладки. Потом 2 учебника, там еще тетрадка по математике. Закончили. Ну, большой карман закончился. Сейчас я открываю маленький кармашек. Первое, что попадается, это вот пакетик с резиночками, разными шпилечками, заколочками. Вот они. И также еще большая расческа, резинка. И 2 Tangle Teaser. Одна леопардовая, другая фиолетовая. То есть мамина, детская. Моя. Дальше у нас тут идут наклеечки для ногтей. Мы просто хотим порадовать себя. Чтобы ногти были красивенькие. Летом хотя бы можно. Ну, в общем, да. Вот. Все падает, ну ладно. Дальше у меня тут блокнотик. Просто так, чтобы записывать что-то важное. И еще один лак, который я не успела положить. Сейчас положим. Ну и мой рюкзак пуст. Ну и на этом все. Надеюсь, вам понравилось это видео. Ставьте пальчики вверх. Подписывайтесь на мой канал. Также пишите внизу в комментариях, кто делал хну. Посмотрим, сколько людей. И пишите внизу в комментариях идеи для видео. Ну и не забудьте нажать на колокольчик, чтобы не пропускать мои новые видео. И пока.